Болельщики услышали призывы футболистов и в солнечный воскресный вечер практически на треть заполнили Днепр-арену, чтобы стать свидетелями увлекательного четвертьфинального поединка. Спортклубовцам пожаловала в Ворскла, прошлогодний бронзовый призер участник группового раунда текущей Лиги Европы. Правда, нынешний сезон полтовчане занести себе в актив не могут. Клуб не попал в ведущую шестерку премьер-лиги, что привело к отставке главного тренера Василия Сачко. И в дне про команду привез уже другой наставник бывший партнер Дмитрия Михайленко по киевскому Динамо Виталий Косовский, который пока работает в клубе с приставкой ИО. Тут команда просто сейчас у нее нелегкие времена, поэтому. У них и тренер поменялся, и только первые игры они играют, поэтому немного тяжело. Но команда хорошая, я могу сказать. В прошлом году она здорово играла. Вот, много хороших футболистов. А Ворсла, конечно, не, далеко не чужая команда, хоть и осталось там не так много футболистов. Персонала много осталось, но, конечно, я там провел три замечательные года, поэтому за них переживание только не когда мы играем против них. Это я не могу принять участие в этом матче, к сожалению. Это меня самое больше расстраивает, но, конечно, буду переживать за команду. Надеюсь, надеюсь все будет хорошо, и мы пройдем следующий раунд. Ворста серьезно настраивалась на матч, ведь для Полтавчан участие в Кубке Украины оставалось последним шансом хоть как-то скрасить неудачный для себя сезон. Так что Полтавчане отдавали себе полный отчет о нынешней силе лидера первой лиги. Мы много говорили о сопернике вчера, сегодня. То, что я озвучивал, добротная, обученная команда, которая действительно по праву лидирует в первой лиге и будет показывать хорошую игру с такими командами, наверное, как в первой шестерке сейчас играют. Я думаю, что все по силам. Конечно, я не согласен. С одной стороны, это все лестно, но с другой стороны, мы твердо стоим на земле и прекрасно понимаем наш уровень. Я думаю, что для шестого места нам не хватает Прежде всего и атакующего потенциала, и какой-то глубины состава, это точно, ну и какой-то стабильности. После боевой ничьи в Луцке Лазарет Днепра-1 пополнился еще одним ведущим исполнителем. Теперь на больничном и Александр Назаренко, без которого уже сложно представить нынешнюю команду. Это наша боль сейчас, оба восстанавливаются, и сказать какие-то сроки восстановления более конкретные, чтобы порадовать болельщиков. Я не могу. С тем же Кравченко ситуация затягивается. И на восстановление Саши Назаренко, я думаю, еще потребуется дней в районе 20. Чувствую себя хорошо, играть не могу. Ну, не хочу уже ничего загадать, то что должен был вернуться, может, даже к Волыне, к этой игре. Не вернулся, а сроки поменялись, поэтому уже ничего не хочу загадывать. Но я надеюсь, что в этом сезоне я еще сыграю, помогу команде. Ну а пока Сергей Кравченко восстанавливается, шанс заявить о себе в полный голос в основном составе получил Арсений Батагов, который только месяц назад отметил свое 17-летие. В середине поля у нас вышел на одной из ключевой позиций для той системы, которую мы используем, Арсен Батагов. И Парню только исполнилось 17 лет, поэтому, конечно, есть волнение. Ну, я об этом узнал за несколько дней до игры на тренировке, когда увидел расстановку на тактике. Ну, понятно, было неожиданно в таком возрасте играть против такой команды в Кубке Украины. Это круто. Ну, перед игрой было волнение, понятно, а потом пропало по ходу игры. Я уверен, что команда его поддержит. Он прошел с нами сборы, хороший перспективный футболист. Воспитанник нашей академии, что неважно, свой, местный. Поэтому я думаю, родные, близкие, все вот тут на стадионе поддержат, и в команде в том числе. Если тренер решил его поставить на такой ответственный матч, то значит он видит задатки большие и видит, что он уже готов сыграть. Я надеюсь, что все так и будет, и все у него получится дебют. Я думаю, это будущее, будущее Днепровского и украинского футбола. На позиции опорного полузащитника для юниора главным было не проиграть борьбу явно более искушенным соперникам. А болтовчане в этом аспекте, конечно, превосходят клубы первой лиги, так что испытание было непростым. Степень и агрессии, степень единоборств, уровень единоборств и атлетизма гораздо выше, чем в первой лиге, это абсолютно точно. Но вести борьбу все-таки это соперники, они взрослые уже, и очень хорошо борется. Тяжело отбирать мяч, не так в виде 19. В матче действительно было много борьбы. При этом игра в целом прошла очень корректно. Юрий Мажаровский за весь матч показал всего одну желтую карточку. Вообще первый тайм прошел, как говорят, без ворот. У Днепрян в первые 45 минут запомнилась подача со штрафного в исполнении Полевого в самом начале матча, когда мяч заметался по вратарской гостей. До пара фланговых рейдов Когута и Кузыка с последующими прострелами, которые так и не завершились ударами. Падение же Когута и Кулеша в штрафной гостей Мажаровского никак не впечатлило. Полтовчане отметились парой дальних и очень неточных ударов. А самым эффектным эпизодом первого тайма стал выход за пределы штрафной Юрчука, когда вратарь спортклубовцев в падении головой прервал атаку соперников. Первый тайм был очень пассивный с нашей стороны в атаке ничего не получалось. Команда противника легко разгадывала наши намерения. Примерно такая же игра продолжалась и до середины второго тайма, пока тренерский штаб хозяев не решил бросить в бой свежие силы Владислава Шаповала и Игоря Загальского. Влад Шаповал в последнее время был, играл в основном составе и, может быть, вышел бы и сегодня, но выпуская его в основной состав, мы лишались возможности на усиление игры. И тот же Загальский, мы рассматривали его как усиление игры вместо Батагова. Хорошо мы, в принципе, спрогнозировали то, как будет складываться игра, и Влад хорошо вышел. Шаповал действительно стал настоящим джокером. Именно он нанес первый удар в створ в матче, в падении головой, замыкая на вес фланга. И произошло это только на 75-й минуте поединка. Ну а вскоре Когут разогнал атаку. Шаповал, прострелил с фланга. Ну а Кулиш еще раз использовал свое голевое чутье. Станислав находился в нужном месте в нужное время. 1-0 в пользу Днепрян. К сожалению, были допущены ошибки. Мы пропустили гол. И, конечно же, в Кубковых играх, действительно, как говорят, игра до одного мяча пропустили. И, конечно, тяжело после этого уже найти в себе силы переломить ход поединка. И удача, и хорошая комбинация привели к забитому первому мячу. Потом уже, я думаю, мы играли по счету, больше внимания уделили в обороне. Тут же у гостей был реальный шанс отыграться, но Юрчук выиграл ближний бой у Коломойца и именно Юрчук начал вторую голевую атаку, после чего Когут и Шаповал разобрались с обороной и вратарем Ворск. Это уже была победа. Я хотел поблагодарить всю команду за игру, поэтому они сделали, сделали все так, чтобы не, они не создали моментов, поэтому. Сьогодні сирала вся команда хорошо і ззаді, і впереді. Перемога була важкою, тому що грали з командою з прем'єр-ліги. Команда не так давно грала в Лізі Європи. Ну, налаштовувалися, знали, що буде важка гра, але дуже добре, що перемогли. Я думаю, кожна перемога додає впевненості команді, тому це не виключення. Тим більше обіграли таку команду. Думаю, впевненість в нас вже є. и она будет проходить с каждой победой. Эмоции положительные, и, наверное, тяжело с такими эмоциями объективно комментировать игру, вот, потому что счет вроде бы довольно комфортный, кажется, победа уверена. На самом деле, конечно, так не было. Заключительные минуты игры прошли в полной эйфории на трибунах. Без малого 10 тысяч болельщиков скандировали Днепро и молодцы. Так что большой футбол уже возвращается на Днепр-арену. Я хочу подякувати вболівальникам. Сьогодні ви зробили гру. Сьогодні тільки заради вас грала команда. І от кожен раз, коли ви будете приходити на стадіон, команда буде так віддаватися з першої секунди до останньої секунди. Без вболівальника команди не буде. От сьогодні я сказав роздягальні гравцям: якщо ви будете грати погано, на вас вболівальник не піде. Якщо ви, на вас не піде вболівальник, навіщо така команда? І ви знаєте, це, мабуть, спрацювало. Для нас, для команди, для колектива досить важлива, якраз болівальницька підтримка. Підтримка щира, не заангажована. Це відповідь всім тим, хто в нас не вірить. Я знаю, що скоро, досить скоро великий футбол повернеться в Дніпро. Я хотів би поблагодарити всіх болельщиків. Я вже говорив минулий раз, що хотів би, щоб приходило стільки людей, приходило кожну ігру. Не тільки на Команды премьер-лиги, таким образом, искать дне 1 во второй раз подряд выходит в полуфинал национального кубка, куда также пробились еще один клуб Первой лиги Петровский Ингулец, а также законодатели мод в отечественном футболе Луганская Заря с Донецким шахтером. Задача взять кубок это все красиво и звучит очень заманчиво, но мы надаем отчет. Себе, що може нам попасть і Динамо, і Шахтер може попадатися, «Заря», команда дуже сильна, постійні учасники Єврокубків. Тому це все здорово. Якщо вийде, то ну, каких-то задач нема у нас. Просто аппетит приходить во час іди. Щоб вийти в фінал, було б напевно легше інгулети, а щоб цікавіше набагато буде там проти Динамо чи Шахтаря чи «Зорі». Звичайно, було б важче грати проти таких команд, ніж вони всі в прем'єр-лізі грають, і Шахтар, команда Ліги Чемпіонів, Кого шлют. З тим буде добре. А жеребьевка послала днепрянам с легких рук обладателей золотых мечей Олега Блохина и Игоря Биланова Донецкий шахтер. Что и говорить, сложнее соперника, чем чемпион страны и постоянный участник Лиги Чемпионов, придумать сложно. Но в том, что 17 апреля на дне арене будет настоящий футбольный праздник, сомневаться не приходится. А в сторону поля!